В общем, в этом видео подготовка к работе культиватора пропашного от компании Версагра 16-рядного. Перевод с рабочее в транспортное положение, что мы регулируем. Пробный запуск культиватора с одной плоскорежущей регулируемой лапой. И потом монтаж до трех лап на секцию. И будем смотреть, как работает культиватор с тремя лапами. Всем привет, дорогие наши зрители. С вами команда компании Версагра. Меня зовут Евгений. Приехали в Волынскую область. Это где-то тысяча километров от Днепра. Хозяйство агрохолдинга Кернел. Мы здесь подготовили 16-рядный пропашной культиватор нашего производства. И сейчас будем, сейчас доустанавливаем спереди бочку для жидких удобрений. Кто смотрел видео. Ранее выходила на канале видеообзор на этот культиватор. Помнит, что система жидких удобрений от наших партнеров, с нас культиватор. Поставили сюда по три плоскорежущих регулируемых лапы, разрезной диск, да лота под внесение удобрений. Бочки тоже наши. На данном культиваторе было принято решение агрономами в этом хозяйстве убрать по две стрельчатых лапы, оставить одну посередине, чтобы вот лучше вписаться в междурядье, попробовать, как оно работает. Собственно, поснимаем для вас его работу в поле. И также еще немаловажный момент, собственно, как играют секции. По неровностям почвы, кто знает, в Волынской области довольно-таки почва бугристая. Вот, то есть есть перепады. Посмотрим, куда мы сейчас поедем, что нас там ждет и как будет работать культиватор. Поехали. Сейчас будем переводить культиватор с прицепного, с транспортного положения в рабочее. Для этого надо вот э, выставить стойки, опоры, чтобы он стоял ровно, отцепить трактор, перегнать и подцепить на центральную навеску. Так, сейчас трактор прицепили к культиватору. Сейчас соединится система несения жидких удобрений с передней бочкой приподняли культиватор навеска. Поднимаются опоры, на которых он стоит. Регулируем рабочие опорные колеса. Переводим секции э, с транспортного в рабочее положение. Надо вытащить палец и переставить его. Вот идет регулировка плоскорежущий хлаб откру, откручивается один болт там на же опускается на нужную отметку и все можно ехать работать Самое, пожалуй, наверное, все-таки интересное будет в этом ролике, как 16-рядный культиватор э, будет э, работать на довольно-таки бугристой почве. Вот сейчас покажу поле, на, который, э, на которое мы поедем э, его запускать. Выберем плюс-минус что-то ровное, но в целом э, механизатор говорит, что это поле по сравнению с другими и еще считается у них плюс-минус нормально. Все-таки Волынская область тут вот почти все поля такие. Слева по борту видно, еще вода стоит в поле. А что это растается? Кукуруза. Кукуруза. А что она вся в воде? А это то, что вчера... Да, да, вчера дождь шел. И обильный... ну, хороший такой ливень был. Вот слева видно кукуруза вся в воде. А це, корка такая будет после этого. Надо будет сбывать только так. Так, наконец-то выбрались на поле. Сейчас полностью подготовили культиватор к работе. Перезатянули на всякий случай все важные узлы. Отрегулировали лапы отрегулировали секции, переставили все пальцы на секциях в рабочее положение. Осталось вот единственный момент. Сейчас отрегулируем опорные колеса на каждой секции и будем, собственно, работать. Повторю, что вот вчера был дождь. Вот такое вот состояние почвы. А тут было бы неплохо чистики поставить, чтобы не было вот такого. Мы сейчас проедемся, посмотрим, что оно покажет. Вот работа лапы разрезного диска и долота. Вот как играет стойка пилота. Ну, разрезной диск не налипает. Вот видно, что вносится удобрение. полилось потому что струсил чуть-чуть это первый запуск в этом хозяйстве этого культиватора вот и агроном боялся и как будет культиватор вписываться на такой ширине захвата в междуряде все таки не так просто попасть решили чтобы не срезать кукурузу на всякий случай поставить одну лапу но я вот так пообщался Говорит, видно, да, будем сразу доставлять еще по две лапы и работать. Я не агроном, конечно, но по-моєму оце должно быть трохи в землі, правильно? Чтоб <тас> под... Ну не, то воно мы зараз пробуем, воно по-любому будете заглублюватися. Але, але а вода ли це як я їду, чи ні? йде. ша? Да, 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 я сняв на відео, тече все чітко. Вот, собственно, покажу вам результат роботи. секции нашего культиватора стоит одна лапа будет стоять три будет перекрыто все междурядие четко сорняк подрезала разрезной диск с там прошелся внес жидкость может кому-то интересно сегодня какое число 13 12 12 э, июня Волынская область вот состояние кукурузки. В общем, культиватор с одной лапой протестировали. Сейчас приняли решение устанавливать еще две спереди. Идет процесс монтажа лап. И покажем вам в работе, как работает культиватор с тремя лапами. Собственно, результат работы нашего культиватора в поле. С тремя э, э, плоскорежущими лапами регулируемыми. Вообще в стандартной комплектации на стойке 5. Просто здесь еще разрезной диск долота. Тут агрохолдинг заказал так. Вот сорняк поподрезала. Грудка небольшая есть. Поле, конечно, неровное. Но везде все обрабатывает. Нигде культиватор не провисает, секции все вступают в работу. Грамотно сконструирован. Итак, наш выпуск на сегодня, пожалуй, подходит к концу. Спасибо, что остаетесь с нами, спасибо, что выбираете нас. Кто про нас еще не знает, подписывайтесь на наш канал. Смотрите, у нас есть что посмотреть, что выбрать, что с чем сравнить ставьте лайки, пишите в комментариях, как вы оцениваете работу культиватора пропашного. Пишите, как вы удобряете кукурузу подсолнух в междуряде. Так что всем большое спасибо. Всем пока-пока. До новых встреч.